Еще бабушка рассказывала, как происходила организация колхоза у них в деревне Журалека Джанкойского района Крымской Автономной Республики. Значит, ну, суть ее была такова, что, э, типа, получается, крестьяне, допустим. Ну, то понятно, что там были комитеты бедноты, то есть самые бедные там обычно назначались на, директорами колхозов. Ну, даже суть не в этом, а в том, что такое колхоз, да, мне было интересно, что это на самом деле. Короче... Что за технология фантастическая. В общем, получается, вся деревня. Ну, понятно, что их всех заставляли. Колхоз дела добровольно, блин. Но если ты не вступишь, то поедешь, как говорили тогда, евреям Крым, а русским на Ну, типа в Нарым поедешь или куда-нибудь туда, потому что ты кулак, значит, если не хочешь э, в колхоз вступать. И получается, что, что то есть у вас собирают все, ну, допустим, у меня был там прапрадед, бизнесмен, да, у него там 5 лошадей, 8 коров, там э, свиней, ну, короче, такое хозяйство, ни хера себе. Он это все отдает в коллективное хозяйство, в колхоз. Допустим, сосед какой-нибудь, у него одна тощая корова, он это тоже отдает. У кого-то вообще ни хрена, он ничего не отдает. И, короче, все свое имущество нужно было сдать в этот колхоз. А, ну это типа получается типа общество с ограниченной ответственностью, где вы все как бы типа акционеры. Но доли ваши не равны материальному взносу. Да? То есть это не то, что так, я вложил 10 рублей, ты рубль, значит ну, у меня в 10 раз больше должны быть дивиденды. Нет. Дивиденды делились по трудодням. То есть я работал 8 часов, и ты работал 8 часов. Ну то похер, что там моих 8 коров, а твоих одна допустим. А у меня еще 10 лошадей моих, а твоих не одной. Это не важно. То есть, типа, уравнение было в том, что каждому по труду, типа. То есть, вот ты работал и заработал. То есть, распро... распределение прибыли было по... по количеству трудочасов. Ну, естественно, что все коровы подохли, лошади подохли. Прежде чем корову сдавать, ее резали. Либо она вдруг болела и умирала, ее тоже резали. Ну, короче, там поголовье скота резко уменьшилось. Ну, понятно, что в 1933 году и разразился голод. А что разразился? Потому что всю скотину ну, и решили не сдавать в колхоз, а в основном зарезать. Там. То есть цены на мясо там, тогда резко упали, потому что мяса у всех резко стало много. Ну, тоже отдельная история. Ну, такое, ну, там, короче, много было всяких приколов с этими колхозами. Вообще много чего крестьяне, конечно, пережили. Автобусные билеты на сайте Рубиком.